Следующую вещь называют по-разному. Кто называет ее дорожной, кто религиозной. Ночь, кто новогодняя. Ночь перед Рождеством. Ехал я перед Рождеством, погонял коня гужевым хлыстом. На моем пути темный лес стоит, кто-то в том лесу воет и кричит. Ехал к милой в лед за 15 верст, а вокруг метет, только видно хвост моего коня. Масти вороной, жди, любимая, свяжусь я с тобой. Вдруг слышу вой, конь мой дал в галоп. Ах ты, боже мой, чуть не пал в сугроб. Я обрез достал из тулупа свой и коню кричал: выручай, родной. Они чистые за мной мчались так, что стал креститься я. Пронзил душу страх, наугад палю из обреза я. Эх бы пули мне да серебряные. Господи, помоги, враги. Николай угодник, защити. Эх, доконали черти мать их ети. А до хутора уж рукой подать мерзким упырям меня не догнать. Вот и дом стоит, где живет моя. Обведу святой круг вокруг дома я. Коня на ворог я загнал и враз, сено чуть не сток, дал ему за раз. Ешь ты, мой родной, ведь ты спас меня, а ты вороной. Я хвалил коня. Господи, помоги, эх, одолели меня эти враги. Николай угодник, защити. Эх, доконали черти мать их ети. Богородица, как-то назад помчусь, как распогодится. Хальки, дорогой, постучал в окно. Пришел милый твой, доставай вино. Из ковша хлебну, вина сердцу